Дорогие друзья, вы на канале LPS Channel. Сегодня я со своими пэтами снимаю смузи челлендж. Сегодня со мной Тутси и Стефани. Представьтесь, девочки. Здравствуйте, меня зовут Тутси, а я Стефани. Как вы поняли, что мы сегодня снимаем смузи челлендж. Кто не знает, что это за см... челлендж такой, и что вообще такое челлендж, я сейчас объясню. С одной стороны, в столика у нас находятся вкусные продукты, а с другой невкусные. Например, э, например, вот из невкусных, может, соленые огурцы, оливки, а как бы из плохих, а хорошие это у нас там э, сахар, конфеты, мороженое, все, что у вас найдется э, дома. Правила нашей игры, нашего челленджа-конкурса э, это Каждый по очереди вытаскивает бумажечку и читает, что на ней написано. Например, э какао. Он берет какао и добавляет вот такую вот мисочку. В конце мы все это размешаем и попробуем. Точнее, не я буду пробовать... А, мои подшопы. что вкуснее определят они сами друг другу. То есть, например, тут всех... Э свой смузи у нее, а у Стефани свой смузи. И э, Тутси пробует свой смузи и говорит, вот мой такой смузи, например, вкусный, сладкий, соленый. А Стефани говорит про свой смузи, тоже что и, и Тутси, но она не должна то же самое говорить, она должна высказать свое мнение по поводу смузи. А потом они меняются смузи и тогда выбирают победителя, чей же смузи вкуснее. Победителю сегодня в нашем в конкурсе достаются вот такие наушники. Вот они розовенькие такие. Наверное, каждой девочке нравится розовый цвет. Я не знаю, но э, у меня нашлись только розовые. Итак, приступим к нашему челленджу. Э, девочки, спорьте на Цимба 3. Кто будет первый? Угу. Цимба. Цимба 3. Цимба 3. Вот бумага. Сейчас цим, ну как бы вам объяснить, цимба три Чик -чик. стефани начинает первая. Я возьму вот эту бумажечку, что же на ней написано? Я вам сейчас прочитаю. Жареный лук. Сейчас фокус настрою. Вот жареный лук. Здесь написано: Значит, Стефани берет жареный лук и ложит в свою мисочку. Нет, нет, он не вкусный. Фу. Мы берем ложечку и ложечкой ложим в миску. Наше дело. Так вот, я насыпаю в мисочку. Жареный лук. Вот, больше нету мисочка пустая. Теперь. Следующая у нас тутси. Тутси, тяни бумажечку. Так, мне вот эту бумажечку хочется взять. Что же на ней написано? На ней написано кефир, вот. Кефир. Значит, это хороший продукт. Просто у меня ничего другого не нашлось, и я взяла кефир за хороший продукт. Ну, правда, сами подумайте, это хороший продукт питания. У Стефани первый плохой. Дальше тянет Стефани. Вот эту бумажку. Сейчас мы посмотрим, что на ней написано. Вареные яблоки. Дальше. Я беру вот эту бумажечку. Какао. Наши тут все попадаются. Второй раз. Хорошие продукты. Насыпаем наше какао. Так, дальше у нас берет бумажечку Стефани. Что же, Стефани попадется. Стефани попадается уже второй плохой продукт. Это у нас кетчуп. Насыпаем нашей Стефани кетчуп. Нет. Нет. Да, Стефани, такие правила игры. Все будет честно. Тутси берет вот эту бумажечку. Что же на ней написано? Кукуруза. И нашей Тутси попался первый плохой продукт. Но не совсем уж он плохой. Насыпем у нас зернышки кукурузы. Три зернышка. Так, дальше Стефани. Стефани берет эту бумажечку. Что же на ней написано? Стефани сыр. Это второй хороший продукт питания. Берем кусочки сыра и кидаем сюда. Дальше Тутси. Она берет вот эту бумажечку. Сейчас посмотрим, что на ней написано. Печеньки. Так, насыпаем печеньки. Что ж, наша Тутси пока побеждает. Берем Стефани в игру. Майонез. Так, насыпаем майонез. Но уже здесь гадать нечего. И у нас остается последний сахар. Сейчас мы все это перемешаем и покажем вам результат. Скажу вам, друзья, у нас получился не смузи челлендж, а какая-то каша челлендж. И ну что ж, приступим, посмотрим, что каждому из нас попалось. Сейчас я вам все покажу подробно. Вот это у Тутси. А вот это у Стефани. Посмотрим, что же вкуснее. Ням, ням, ням. В, <фу, фу, фу, фу. Пробуй тути, хорошо? М -м, очень даже вкусно. Э -э могу объяснить, почему у Стефани не вкусно, потому что у нее это портит все жареный лук, а у тутси вкусно, потому что у нее печенье и, конечно, наш любимый сахар. И в этом челлендже побеждает тутси. Поздравим ее комментариями.